Добрый день, сегодня у нас на ремонте BMW пятерка АКПП ZF8HP45. Владелец автомобиля жаловался на пробуксовки во время переключения передач и вибрации при езде. Пробег 175 тысяч километров. После вскрытия трансмиссии мы обнаружили сгоревшие фрикционные стальные диски. Также обнаружили выработку на ступице Е. То же самое на ступице С. При разрезе гидротрансформатора мы обнаружили, что износились диски блокировки. А с полным ремонтом и ценой данной трансмиссии вы можете ознакомиться в нашем телеграм-канале.